Глава 1. Лифт отключен на время ремонта лестницы. Я заморгала, прочитала объявление второй раз, третий, потом посмотрела на соседку, которая стояла у почтового ящика в спортивном костюме и домашних тапочках, и спросила: «Сонечка, а как вы сюда попали?» «По ступенькам сбежала», — пояснила Софья. Яковлева окончательно ума лишилась. Вчера выхожу из кабинки, а она вот тут у стены притаилась. Увидела меня, щеки раздуло так, что казалось, сейчас лопнут, и как рыкнет: «Климова, зачем на лифте катаешься?» «Здорово, да?» И что ей ответить? Говорю ей: «Зоя, я не ребенок, чтобы баловаться, просто спустилась вниз. Чем ты недовольна?» Климова прищурилась, и тут она выдает: «Софья, у нас новый лифт, он проходит обкатку. Нельзя на нем туда-сюда шлендрать. Со второго этажа можно и пешочком спуститься». Я опешила. А сегодня? Глянь, лифт отключила. Объяву повесила. Яковлева точно с ума сошла. Подъемник у нас что, для декорации? Поняла, сказала я. Но лестница-то в порядке, ремонта нет, бегай по ступенькам сколько угодно, фыркнула Соня. И тут у меня зазвонил телефон. «Как дела?» – спросил Костин. «Хоть что-нибудь удалось узнать? Сейчас поднимусь домой и все расскажу», – пообещала я. Дверь в нашу квартиру была приоткрыта, я удивилась, вошла в прихожую, погладила Фиру и Мусю, которые выбежали встретить меня, и заглянула в столовую. «Лампуша пришла», — завопила киса, размахивая вилкой. С вилки слетели макароны и попали прямо на грудь соседки Зои, которая сидела.